Нам надо снять подножку, выпрямить ее, залить туда герметика, много герметика, у меня он есть, и поставить подножку обратно. Так. Сейчас мы его поближе к стеночке подведем, чтобы поставить. Вот так вот. Поворотник там нету. Не помню какой там. По-моему, то ли 15, то ли 16. Ну, почти. 14. Да. Так. Берем, наверное, поменьше головку. Маленькую трещоточку. Опа. Куда ставим? Так. Откручиваем. У нас есть Валера. Ёпт. Валера сейчас всех порешает. О. Или что, прокручиваешься ты, что ли? Меньше? Да, меньше. Ну, 13-я головка у меня на маленькую трещотку занята. Во, кстати, нормально откручу. Эти два хреново. Мешочек здесь. Только в баню сходил, уже голова грязная будет. Руки опять затекают. Сидеть так. Да, всего их тут 3, потому что 4-й там что-то оборвало, то ли резьбу сорвало, я не знаю, это уже давно. Он мне отданный уже такой. Подножки на альфах при падениях это самое жесткое. Это самое то, что ломается чаще всего. Ух, какая она кривая. Так, болтики мы возьмем. Сейчас тряпочку уже возьмем, протрем. Надо бы еще и бензинчиком, но внутри, чтобы масло. Так. И как раз
раз, когда я в руке держу камеру, я вижу, типа, снимает она или не снимает. А то, когда она на голове, я не вижу. Приходится доставать телефон, под нужный угол ставить, смотреть, снимает она или нет. Что у нас сейчас? Выпрямляем и достаем герметик. Не знаю, видно, не видно, что у меня видно, что нет, но там вроде бы широкая Волга. Так, вот как она согнулась. Должна быть еще прямее. Камера. Масло. Я, наверное, когда буду ставить колеса, поменяю еще масло на полине, потому что там уже пора. Меня как-то сбывает, все это сбывает. Так что, ну, не знаю. Толку писать в комментариях, толку говорить, что в комментариях пишите, менять масло или нет, чтобы типа снимать, не снимать. Потому что, что там, 9 что ли подписчиков, ну это бред. И как бы фигня это спрашивать, можно в принципе не снимать, потому что довольно-таки все знают, как менять масло и что менять. Ну не что менять, а как раскручивать, что сливать, какая дырка, куда заливать, что закручивать, что откручивать. Я не знаю, когда, ну не вижу смысла это спрашивать, потому что подписчиков-то у меня 0, ну как 0, я уже говорю, 9, вроде бы как-то так. На обзор на Полину у меня еще уже скидывается, так что там надо только подождать. Ну а что, мы идем выпрямлять. Вот наша волшебная выручалочка.
пойдет, в принципе. Лапельки. Пока нигде вроде не видно, что течет. Не знаю, что такое. Сейчас туда наиможем. Идет. Все восвояси. А, 4-й я зря, потому что там нет. Ну ладно. Фиг с ним. Рука. Капец. Ой, упал. Дырочку. Дырдочку попасть бы. О, попал. Руки уже забились. Кстати говоря, эти болты у нас обрезаны. Сюда болты я нечаянно когда-то давно тоже закручивал. Пробил себе дно. Опа. Что это такое?
Я умрись басом. Так, давай. Хорошо. Нам надо будет еще заехать. Сейчас, когда быстренько надо это сделать. К бабе, к бабушке Тимона. Это у нее что-то там косилка не заводится. Мне помочь надо. Она в больнице была в Питере. И что-то время много прошло, у нее там ничего не посажено. У меня там не это самое, не посажено, вся трава заросло. Я как-нибудь после экзаменов, после 23-го, получается завтра у нас, схожу к ней, все прокашу, чтобы там было все хорошо. Да, Тимон, я уверен, что ты смотришь видосы. Так что, а что дальше? Дальше сервис фича у нас. Подножки сделали. Надо будет потом завести его, чтобы он поработал, чтобы это самое застыло. Ничего не изменилось, да? Шикарно. Не, здесь я не хочу долбить. Да и пофиг, если что, так поставил. Хрен с ним, ладно. Аккумулятор надо будет у дяди, у какого дяди сходить попросить зарядку для аккумулятора. И аккум поставить на зарядку. Чё? Так, у нас свеча. Короче, у меня такая задумка. Свеча. У меня такая задумка сейчас есть. Так что он не работает из-за того, что она ходит шедуном туда-сюда. Искра есть, все хорошо. Так, видно? Ну, короче, сейчас я хочу... Я сюда уже пытался намазать этим самым. Вот, я хочу вырезать отсюда небольшой кусочек и попробовать его наживить. И сейчас как раз я пока туда-сюда пойду. Заведу его, он поработает. И если все хорошо, мы поедем на мотоцикле прямо к бабушке Ионой. Так, что, я пошел искать ножницы, да вырезать, а потом уже все будет. Я все это время говорила, это не записывалось, ништяк. Короче говоря, не знаю, не получилось у меня так сделать, как я хотел, потому что что-то там не то не получается, и тому подобное. Я не знаю, буду что-то другое думать. Сейчас уже время, пора идти, бежать, и тому подобное. Так что я на этом сегодня съемка заканчивается. Так что буду думать, что делать с Григорием и как. Так что пока что на этом все. Всем удачи.